Многие ли задумывались о том, что поздний ужин после определенного возраста может стать причиной серьезных проблем со здоровьем? Речь идет не о простом дискомфорте, а о риске, который, как ни странно, подстерегает многих. Статистика показывает, что тысячи людей старшего возраста ежегодно сталкиваются с трагическими последствиями из-за, казалось бы, безобидных вечерних перекусов. Продукты, которые сейчас находятся в холодильнике, могут представлять угрозу. Внимание будет сосредоточено на 8 продуктах, которые особенно опасны для употребления в пищу перед сном пожилым людям. Один из недавних случаев, когда 78-летний мужчина скончался во сне, заставляет задуматься о серьезности проблемы. Информация, которая будет представлена, может оказаться жизненно важной. Возьмем, к примеру, историю Уолтера, 78-летнего жителя штата Мичиган. Он вел активный образ жизни, следил за своим здоровьем, ежедневно совершал прогулки и регулярно проходил медицинские осмотры. Уолтер не подозревал, что его привычка перекусывать перед сном наносит вред его сердцу. Каждый вечер он позволял себе небольшой перекус, не осознавая, что это вызывает воспалительные процессы и создает избыточную нагрузку на сердечно-сосудистую систему во время сна. Однажды утром его обнаружили без признаков жизни. Врачи констатировали сердечный приступ, вызванный именно вечерним приемом пищи. Кардиологи объяснили, что определенные продукты могут спровоцировать опасные реакции в организме пожилых людей во время сна. Трагедии можно было избежать, если бы Уолтер знал об этой опасности. Не повторяет ли кто-то из зрителей роковую ошибку Уолтера? Сейчас будет представлен обзор 8 видов продуктов, употребление которых после 65 лет перед сном крайне не рекомендуется. Особое внимание будет уделено пункту номер 3, так как он имеет непосредственную связь с возникновением ночных сердечных приступов. Первый продукт в списке – плавленый сыр и молочные продукты, отличающиеся повышенным содержанием натрия. Возникает вопрос, может ли любимая многими сырная закуска привести к ночной чрезвычайной ситуации? Ответ может повергнуть в ужас. Невинно выглядящий ломтик плавленого сыра, употребляемый вечером с крекерами, таит в себе гораздо большую опасность, чем может показаться на первый взгляд. Кардиологи из Американской кардиологической ассоциации предостерегают, что употребление плавленых сырных продуктов перед сном способно вызвать опасную задержку жидкости в организме и резкие скачки артериального давления в ночное время. Доктор Ричард Стейн, ведущий кардиолог, объясняет, что сочетание высокого содержания натрия и насыщенных жиров в плавленном сыре создает особенно опасное состояние в период сна, когда естественная регуляция артериального давления в организме уже нарушена. В качестве примера можно привести историю Элизабет, 67-летней учительницы на пенсии из штата Орегон, которая испытывала серьезные ночные затруднения дыхания, заставлявшие ее просыпаться от удушья в 2 часа ночи. Врачи долго не могли установить причину, пока не выяснилось, что именно ночной перекус с сыром и крекерами вызывал опасное скопление жидкости в ее легких во время сна. Всего через 2 недели после исключения этого, казалось бы, безобидного перекуса, ее ночные показатели артериального давления нормализовались, и пугающие эпизоды полностью прекратились. Стоит задуматься, готов ли кто-либо рискнуть своей жизнью ради ломтика плавленого сыра? В качестве альтернативы рекомендуется заменить его небольшой порцией несоленых орехов или ломтиком свежей моцареллы с низким содержанием натрия, если потребность в молочном продукте перед сном является острой. Сердце обязательно отблагодарит за такую заботу, когда человек проснется утром живым и здоровым. Вопрос в том, сколько стоит жизнь? Ответ очевиден. Она несравненно дороже, чем ломтик плавленого сыра. Сладкие хлопья и десерты, кажущиеся невинным удовольствием, могут стать причиной опасных колебаний уровня сахара в крови во время сна. Многие ли подвергают свое здоровье риску каждую ночь, даже не подозревая об этом? Исследования, проведенные в Центре сна клиники Майо, выявили, что потребление сахара перед сном вызывает резкие скачки уровня глюкозы.
Эти скачки могут спровоцировать учащенное сердцебиение и увеличить риск инсульта во время сна, особенно среди пожилых людей старше 65 лет. Доктор Верен Саммерс, ведущий специалист по исследованиям сна в клинике Майо, подчеркивает, что ночные часы – это период, когда пожилые люди наиболее уязвимы к сердечным приступам. Резкие колебания уровня сахара в крови, вызванные вечерними сладостями, создают дополнительную нагрузку на сердце, что может привести к фатальным аритмиям. Примером тому служит история Раймонда, 71-летнего жителя Флориды. Он регулярно наслаждался миской подслащенных хлопьев перед сном, пока его врач не обнаружил, что уровень сахара в его крови опасно падает около 3 часов ночи, создавая огромную нагрузку на его сердце. Непрерывный мониторинг глюкозы показал тревожную картину. Уровень сахара в крови Раймонда подскочил до показателей, характерных для диабета, в течение часа после употребления сладкого перекуса, а затем резко упал до опасно низкого уровня во время глубокого сна. «Я и не подозревал, что моя привычка есть перед сном создает ночной риск для моего сердца», признался Раймонд после консультации с кардиологом. Вместо того, чтобы рисковать здоровьем, употребляя сладкие лакомства, можно выбрать небольшое яблоко с чайной ложкой миндального масла. Этот вариант обеспечит стабильную энергию без опасных скачков уровня глюкозы. Стоит ли рисковать своим здоровьем ради печенья? Скорее всего, нет. Третий продукт, заслуживающий особого внимания, это обработанное мясо, представляющее серьезную угрозу для здоровья. Специалисты обнаружили прямую связь между употреблением обработанного мяса и возникновением ночных сердечных приступов у пожилых людей. Однако миллионы людей продолжают употреблять его перед сном, не подозревая о потенциальной опасности. Вполне возможно, что этот продукт прямо сейчас находится в вашем холодильнике. Кардиологи из медицинского центра Джона Хопкинса выявили, что обработанное мясо, богатое нитратами, такое как бекон, салями и хот-доги, является одним из основных факторов, провоцирующих ночные сердечные приступы. Комбинация нитрата натрия и различных консервантов создает опасную ситуацию, которая может привести к сердечному приступу во время сна. Доктор Майкл Миллер, возглавляющий Центр профилактической кардиологии в медицинском центре Университета Мэриленда, объясняет, что нитраты, содержащиеся в обработанном мясе, превращаются в организме в нитрозамины, соединения, которые значительно усиливают воспалительные процессы и окислительный стресс в сердечно-сосудистой системе. Наибольший стресс приходится на период сна. В качестве примера можно привести историю 78-летнего Томаса, который регулярно употреблял салями в качестве вечерней закуски. По словам его вдовы, он съедал несколько ломтиков с крекерами, просматривая вечерние новости, и считал это совершенно безобидной привычкой. Однако вскрытие показало повышенный уровень нитратов в его организме, что и спровоцировало фатальный сердечный приступ. Судмедэксперт подтвердил, что именно употребление обработанного мяса стало основной причиной трагедии. Родные Томаса сожалеют, что не знали об этом раньше. Возникает вопрос, не рискуете ли вы оказаться на месте Томаса? Если перед сном вам хочется съесть что-нибудь белковое, лучше отдать предпочтение небольшой порции простой запеченной курицы без приправ или яйцу вкрутую. Этот простой выбор может спасти вам жизнь. Зачем рисковать, употребляя обработанное мясо, когда ставки так высоки? Рекомендуется незамедлительно исключить его из своего рациона. Продукт номер 4. Любителям острых ощущений во вкусе стоит задуматься, не подвергают ли они себя неоправданному риску, наслаждаясь острой пищей в позднее время суток. Научные исследования указывают на потенциальную связь между пристрастием к острому и ночными визитами в отделение неотложной помощи. Острый соус, который так радует вкусовые рецепторы, может обернуться кошмаром для организма. Гастроэнтерологи из Национального института старения предостерегают, что употребление острой пищи незадолго до сна может спровоцировать кислотный рефлюкс, симптомы которого порой неотличимы от сердечного приступа.
В особо серьезных случаях стимуляция блуждающего нерва, вызванная рефлюксом, способна привести к реальному сердечному приступу. Доктор Анил Руски, ведущий гастроэнтеролог Колумбийского университета, подчеркивает, что воспалительная реакция организма на острую пищу запускает целую цепь физиологического стресса, достигающего пика в горизонтальном положении во время сна. Это создает идеальные условия для развития рефлюкса и повышения нагрузки на сердечно-сосудистую систему. Патриция, 68-летняя жительница Аризоны, на собственном опыте испытала состояние, которое она приняла за сердечный приступ. Инцидент произошел в 2 часа ночи после того, как она полакомилась острыми тако перед сном. «Я проснулась от давящей боли в груди и ощущения нехватки воздуха. Мой муж немедленно вызвал скорую помощь», — вспоминает она. В тот раз причиной оказалась сильная кислотная отрыжка, однако врач предупредил Патрицию, что воспаление, вызванное острой пищей, может в конечном итоге спровоцировать настоящий сердечный приступ из-за чрезмерной нагрузки на сердце. Я никогда не подозревала, что моя любовь к острому может быть связана с ночными проблемами со здоровьем, пока врач не объяснил мне эту взаимосвязь, признается Патриция. Врачи рекомендуют пересмотреть свой рацион и отдавать предпочтение мягкой, нераздражающей пище, особенно в течение 3 часов перед сном. Если же желание добавить вкуса непреодолимо, лучше использовать травы, такие как базилик или орегано, вместо острого перца y специй. Подобные cambios en la alimentación deben implementarse de inmediato, planteándose la siguiente pregunta. ¿Vale la pena el placer fugaz de una comida picante por una noche en urgencias, o peor aún, por el riesgo de no despertar por la mañana? Producto No. 5. Bebidas alcohólicas. Un ritual nocturno aparentemente inocente que puede convertirse en una serie de peligrosos episodios nocturnos con respiración intermitente y mayor tensión en el sistema cardiovascular. Vale la pena preguntarse si uno se somete a este riesgo injustificado cada noche. Expertos del Centro de Medicina del Sueño de Stanford realizaron un estudio que demostró que el consumo de alcohol antes de acostarse reduce la saturación de oxígeno en sangre en personas mayores hasta un crítico 15% en la fase de sueño profundo. Esto obliga al corazón a trabajar con mayor intensidad, aumentando significativamente el riesgo de accidente cerebrovascular. El doctor Rafael Pelayo, profesor clínico del Centro de Medicina del Sueño de Stanford, explica que el alcohol relaja los músculos de la garganta durante el sueño, lo que puede provocar una obstrucción parcial de las vías respiratorias y, como resultado, una peligrosa caída de los niveles de oxígeno en sangre, especialmente en personas mayores. Como resultado, el corazón se ve obligado a luchar por funcionar normalmente durante toda la noche. Howard, un contable jubilado de 73 años que solía relajarse con 2 copas de vino cada noche, descubrió que su apnea del sueño se triplicaba en las noches en que consumía alcohol. Los resultados del estudio del sueño fueron una verdadera sorpresa para mí, admite. Mis niveles de oxígeno en sangre cayeron a niveles críticos docenas de veces cada hora después de consumir alcohol antes de acostarme. Su cardiólogo le advirtió que, al seguir este hábito, ponía su vida en grave peligro cada noche. Ni siquiera sospechaba que mi ritual nocturno ejerciera tanta presión sobre mi corazón. Como alternativa a las bebidas alcohólicas, se puede considerar el zumo de cereza ácida o el té de manzanilla, que han demostrado favorecer el sueño natural sin afectar negativamente al sistema cardiovascular. El cuerpo merece cuidado y protección. ¿Vale la pena correr el riesgo de no despertar mañana por la mañana por el placer fugaz de una copa de vino nocturna? ¿Realmente vale la pena esa copa el posible precio a pagar? Producto No. 6. Productos y bebidas con cafeína. ¿Cuántas personas se han parado a pensar que una inofensiva taza de café o tableta de chocolate consumida después de la cena puede afectar al sistema cardiovascular incluso a las 3 de la madrugada? El peligro que acecha en estos placeres aparentemente inocentes es mucho más grave de lo que parece a primera vista.
Estos productos pueden asestar un golpe oculto al corazón mientras uno duerme. Estudios realizados en el Laboratorio del Sueño de la Facultad de Medicina de Harvard revelaron que el consumo de cafeína, incluso 6 horas antes de acostarse, provoca un aumento de la presión arterial nocturna y de la variabilidad de la frecuencia cardíaca en personas mayores, sentando así una base favorable para el desarrollo de ataques cardíacos. El Dr. Charles Czeisler, jefe del Departamento de Medicina del Sueño del Hospital Brigham and Women's, señala que el periodo de semivida de la cafeína es de 5 a 7 horas. Esto significa que incluso muchas horas después del consumo, el 50% de la cafeína sigue circulando en la sangre, afectando significativamente a la función cardiovascular en el momento más vulnerable para el organismo, durante el sueño. Meredith, una residente de Washington de 70 años, no pudo entender durante mucho tiempo la causa de sus palpitaciones nocturnas hasta que su médico descubrió que el culpable era su afición nocturna al chocolate negro. Me despertaba con fuertes palpitaciones sobre las 2 de la madrugada casi todas las noches, dice. Nunca relacioné esta condición con el chocolate que disfrutaba después de la cena. La eliminación de este único hábito condujo a la normalización de su ritmo cardíaco en tan solo una semana. Ni siquiera sospechaba que algo tan pequeño pudiera tener un efecto tan significativo en mi corazón. Como alternativa a las bebidas y productos con cafeína, se pueden considerar los tés de hierbas naturales sin cafeína o un pequeño plátano, rico en compuestos naturales que favorecen un sueño saludable. Este sencillo cambio puede evitar situaciones de emergencia nocturnas. ¿Vale la pena el placer momentáneo de una chocolatina el riesgo de un ataque al corazón nocturno? La respuesta es obvia. Vale la pena tomar esta decisión en favor de la salud esta misma noche. El séptimo producto que representa una amenaza para la salud del corazón son los alimentos fritos con alto contenido en grasas. Estas apetitosas y crujientes delicias, que a muchos les gusta disfrutar por la noche, hacen que el corazón trabaje más, incluso cuando uno está durmiendo. Una elección de cena de este tipo puede convertirse en una tragedia por la noche. Cardiólogos de la Clínica Cleveland han llevado a cabo investigaciones que demuestran que consumir alimentos fritos antes de acostarse aumenta los marcadores de inflamación en el organismo hasta en un 25% durante la noche. Esto crea un entorno favorable para la ruptura de las placas de aterosclerosis y, en consecuencia, para los ataques cardíacos. El Dr. Steven Nissen, jefe del Departamento de Medicina Cardiovascular de la Clínica Cleveland, explica que el aumento repentino de los niveles de lípidos después de consumir alimentos fritos provoca una reacción inflamatoria que alcanza su punto máximo durante el sueño, cuando las defensas naturales del organismo contra la inflamación están en su nivel más bajo. Gregory, un residente de Texas de 69 años que se consideraba una persona sana, sufrió un ataque cardíaco en medio de la noche después de cenar pollo frito. Nunca he tenido problemas de corazón, cuenta. Los médicos explicaron que fue la reacción inflamatoria causada por la comida lo que desencadenó este peligroso evento durante la fase más profunda del sueño. El cardiólogo de Gregory señaló que tuvo suerte de sobrevivir, algo que no logran muchas personas de su edad. Ahora entiendo que mi elección de cena podría literalmente matarme mientras duermo, confesó Gregory. En lugar de alimentos fritos, se recomienda optar por opciones horneadas o al vapor para la cena. Si se te antoja algo crujiente, puedes probar palomitas de maíz con una cantidad mínima de sal. Las arterias necesitan protección, y tomar decisiones inteligentes a favor de una alimentación saludable es una inversión en la longevidad. ¿Vale la pena el placer de un pollo frito el riesgo de no volver a ver a tus nietos? La respuesta es obvia. Atención. Una amenaza oculta en tu despensa son los snacks envasados con alto contenido de sodio, capaces de provocar una pesadilla nocturna para la salud. Pregúntate, ¿te estás exponiendo a un riesgo innecesario al disfrutar de estas cómodas galletas saladas o patatas fritas?
Investigaciones realizadas por el Colegio Americano de Cardiología han revelado una preocupante conexión entre el consumo de snacks salados y el aumento nocturno de la presión arterial. Resulta que los productos con alto contenido de sodio, consumidos hasta 3 horas antes de acostarse, pueden elevar la presión arterial nocturna hasta en 15 puntos en personas mayores. Esto crea un caldo de cultivo para el desarrollo de un derrame cerebral durante las horas más indefensas del sueño. El Dr. Wilbert Aronow, un reconocido cardiólogo geriátrico y profesor de medicina, subraya que la noche es un periodo en el que la regulación de la presión arterial es más vulnerable, especialmente en los ancianos. La carga adicional de sodio antes de acostarse aumenta drásticamente el riesgo de derrame cerebral y ataque cardíaco durante estas horas críticas. La historia de Deborah, una mujer de 75 años de Illinois, sirve como una clara advertencia. Ella solía picar galletas saladas envasadas antes de acostarse, hasta que un control nocturno de la presión arterial reveló peligrosos picos en las primeras horas de la mañana. Mi médico se alarmó al ver estas lecturas, recuerda. Mi presión arterial se disparaba a niveles prederrame cerebral entre las 2 y las 4 de la madrugada. La simple eliminación de este hábito, aparentemente inofensivo, estabilizó sus valores en cuestión de días. Nunca imaginé que mi inocente snack nocturno me exponía a tal riesgo cada noche, confiesa Deborah. En lugar de snacks envasados, prueba rodajas frescas de pepino o palomitas de maíz sin sal si necesitas algo crujiente antes de acostarte. Este simple cambio puede prevenir una situación potencialmente mortal esta misma noche. Piensa si vale la pena la comodidad momentánea, el riesgo de un derrame cerebral. Toma medidas ahora antes de que sea demasiado tarde. Después de los 65 años, es especialmente importante prestar atención a la dieta, sobre todo antes de acostarse. Existen alimentos cuyo consumo por la noche puede tener un impacto negativo en la salud. En particular, se deben evitar 8 tipos de alimentos que representan un peligro para las personas mayores. Entre ellos, un lugar especial lo ocupa la carne procesada. Como demuestran las investigaciones, su consumo está directamente relacionado con un mayor riesgo de ataques cardíacos durante el sueño, que pueden ser fatales. Historias de personas como Walter y Thomas se convierten en una trágica confirmación de este peligro. Sin embargo, mediante la introducción de simples ajustes en la dieta nocturna, se puede reducir significativamente la probabilidad de caer en las tristes estadísticas. Cuidar de tu salud es una inversión en la longevidad y la oportunidad de pasar más días felices con tus seres queridos. Nunca es tarde para empezar a tomar medidas para proteger tu corazón y asegurar un despertar saludable cada mañana. Pequeños cambios en la cena de hoy pueden traer enormes beneficios en forma de muchos años de vida activa y plena. Cada persona merece disfrutar de sus años dorados sin exponerse a riesgos innecesarios para la salud.